Псалом 138, 17 стих. Как возвышены для меня помышления Твои, Боже, и как велико число их! Стану ли исчислять их? Но они многочисленнее песка. Когда я пробуждаюсь, и я все еще с тобою. Симфония рассвета. Едва проснувшись, вспоминаю сразу, не существует в мире одиночества. Мне хочется о том стихи рассказывать. Мне песни сочинять об этом хочется. Едва глаза откроешь, ярко в горнице. Рассвета звезды золотом лучатся. Я сразу вспоминаю имя Господа. Он есть! Он есть! Какое это счастье! В окно раскрытое швыряет дерзкий ветер охапки распустившейся сирени. И я благословляю имя светлое за то, что жизнь моя благословение. Я дверь открою в новый день порывисто. Я свет медвяный зачерпну ладонями, где в кронах сада майского заливиста мир исполняет древнюю симфонию. Я голос мой вкраплю в октавы чистые, смахну с ресниц восторга слезы светлые. Хвала, хвала Творцу, хвала Всевышнему за это чудо, за великолепие. Вдруг в небесах блеснет, как отблеск солнечный, ответный взгляд очей прекрасных, солнечных. О, это чудо никогда не кончится, лишь только начинается симфония. Когда я пробуждаюсь, я все еще с тобою. Псалом 138, 18 стих. Аминь.